Обычно мой папа пьет вечером пиво. Немножечко толстенький, большой, иногда злой, когда мы что-то не так делаем. Злой, но справедливый. Таким же, как и мой папа. Папа с днем рождения. То меня ни к чему не учат. Но папа делает сам дома ремонт. Он отдыхает и пьет пиво. Продукты покупает. Папа много работает. Но нас родители иногда оставляют одних дома. Кто чем? В основном смотрим телевизор. Я обычно сижу в комнате и рисую. В настольные игры играем. Мы любим играть в лото, там, в шашки, карты и все тому подобное. Мы сначала просыпаемся, собираемся и едем. А мама идет его будет, а мы уже уезжаем. Папа хорошо делает алкогольные коктейли. Папа знает, что я пью пиво. Папа обычно на работе, но он меня обычно зовет дочка, а я его обычно зову папа. Чаще всего отдыхает, потому что много работает, а так проверяет нас уроки, помогает их делать, если кто-то что-то не сделал. Ну, убирается иногда, помогает нам уроки делать. Бывает даже такое, что готовит. Ну, инструменты держать и работать с ними. Я его люблю, потому что он просто мой папа. Я хочу, чтобы мой муж был похож на моего папу. Он самый лучший. Он очень вкусно готовит картошку и рыбу. Он у нас самый лучший папа в мире. Он у нас очень добрый, умный, сильный. У него хорошее чувство юмора. Ну, он больше стебется над нами, чем ругается. За границу ездили, в Турцию. На море ездили с родителями, на озеро иногда ездим, летом в основном. На рыбалку пару раз ездили, в лес ездили отдыхать. Много куда, все не вспомнил. Катание с водяной горки. Горка такая, на ней, как сказать, чтобы на ней прокатиться, нужна специальная ватрушка. Вот, и там горка такая. Ну, по ней едешь, и она вот так закручивается и вниз. А, это другая горка. Да. Да, папа, вот у папы это, по-моему, самая любимая была горка. Такая. С днем рождения, дорогой папа. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы у тебя всегда все было хорошо. Чтобы никогда с мамой не ссорились, и чтобы у тебя всегда было хорошее настроение. Папа, с днем рождения! Мы тебя очень любим! Кто-то зовет их батя, кто-то отцом называет, а я называю папа, ведь лучше его не бывает. Папа очень был скромный всегда, улыбался на мой он вопрос: почему ты, папа, всегда уходил, когда приходил Дед Мороз? И в 6 лет на машине вдвоем мы с тобой на безлюдной дороге, и я впервые сижу за рулем, а педали жмут папины ноги. Он под утро может прийти, опоздать на сутки домой,
Но папа себе никогда не простит опозданий на утренник твой. Те минуты, что я с тобой проводил, мне не забыть никогда. Спасибо, папа, за то, что ты был, за то, что ты есть, за то, что ты будешь всегда. Он ремня тебе дать обещал, ты внутри холодел от вины. Но из брюк он ремень доставал лишь тогда, когда мама стирала штаны. Воспитание сыновей ничего нет для папы важнее. Но дочек папы всегда почему-то любят сильнее.